что мы, короче, не по графику. Ролик. Сегодня же 31-е. Друзья, всем привет. С наступающим вас Новым годом. Желаю в наступающем году вам счастья, добра и справедливости. Уходящий год был очень интересен. В нем было много интересных жизненных моментов. Но я уверен, что наступающий год будет еще более красочным и ярким. Друзья, от всей души желаю вам только всего хорошего, счастья и улыбок. Дорогие друзья, я рад вас всех приветствовать. В преддверии Нового года 2017 года я хочу вас всех поздравить с этим замечательным праздником и Рождеством. С Новым годом, друзья! И хочу пожелать в этом новом году всего самого доброго, самого положительного и как можно меньше беспредела в этом новом году. Так что с Новым годом, друзья! До новых встреч! Привет! Поздравляю всех с наступающими праздниками, с Новым годом, с Рождеством! И желаю вам всего самого хорошего. Любви, счастья, здоровья, приключений, путешествий, премий на работе и каких-то уникальных событий просто по жизни. Чтобы было у вас все замечательно и интересно. Всего доброго. Проблемы не пугают и кризис не побьет. Мы все равно красиво отметим Новый год. Народ простой бывалый удержится в седле. Пока еще хватает на тазик оливье. Так, где у нас тазик? Тазик оливье есть. С клёвым Новым годом! Ура! Всем привет! Хочу своих друзей, подписчиков, людей, которые помогали мне в течение 16 года с написанием жалоб, с какими-то правовыми вопросами, связанными с судами. Поздравляю вас всех с наступающим 2017 годом. Искренне желаю всего самого хорошего в 2017 году, здоровья вам, вашим близким, вашим семьям, детям, чтобы все у вас было хорошо. И хочу, чтобы в эту новогоднюю ночь, вот так же, как вот этот старик отбросил свои костыли, вы отбросили свои проблемы и встретили Новый год в кругу своих близких, друзей, в кругу своей семьи, на позитиве, скажем так, в добре, и чтобы так следующий год ваш и прошел. Всего хорошего вам, с Новым годом! Все с Новым годом, да, не попадайте в это заведение, пореже общайтесь с сотрудниками полиции, не будете ходить по судам. Учите закон. С Новым годом! Да, дорогие наши подписчики, друзья, с Новым годом, с наступающим Новым годом! Да, всем счастья, здоровья, успехов! Да, и действительно побольше читать из законов, потому что я постоянно вижу люди, которые подчиняются любым требованиям полиции, невзирая на то, что они там уже просят сделать. Знаете законы? Как свои права. Ура! С Новым годом! С Новым годом!